В облаках, как в синем море, ты найдешь простор земли. Ой, вы, русские просторы, горы, реки, моря. Ой, вы, русские просторы, это родина моя. Ну, в Тольятти поедут вот такие вот у нас цыплята. Кучинские тут смешанные. Ага, красавцы такие вот у нас поедут. В Тольятти. Поедут в Тольятти. На развод. На развод. Благодарю. Моя благодарность сверхдержаве. Советский Северных Раздор. Взаимная благодарность. Корм привезли. Так что взаимный обмен идет. Замечательно все. Моя мечта сбылась. Не, ну мне очень понравились, особенно кучинские. Там все-таки и мясо, и яйца. Да, самое главное, да. У нас расчет. Мясо, яйца, то, что Да, да, надо, да. надо. И кролики поехали на развод. Я тут как тут. Давайте, друзья, пока. Так, все. По всему краю. Сколько света и любви. Ну, с Богом. Будем жить друг друга ради. Добрый путь. Сердце так стучит в груди. В следующий раз за кожами. Сердце так стучит в груди. Это резать, резать, резать. Ну, там проветривать будете, останавливаться иногда. Лишь бы не разбежались. Да ладно, Ну давай, Танюш, давай. Всё, добрый путь. Всё, добрый путь. Всего доброго. Здесь меня мой друг нашел. До новых встреч. Все, давай. Давайте, добрый путь. Давай. Доброго пути. За то, что мы есть, все вместе проводим. Венички тут у нас уже заготовленные. Как молоко. Это простокваша. Это простокваша. Все, маленько тоже. Чтобы не обидеть, а то нам везут, и мы тоже что можем, мы даем. Ну давайте. День у нас очень хороший. Давай. Давайте, ребята. Андрюха. Давайте. Быть добру. Пока. Добрый путь.